День великої перемоги самбісти регіону відзначили обласним чемпіонатом. Розпочали з покладання квітів до меморіала слави у Славянському парку культури та відпочинку, аби вшанувати пам'ять загиблих героїв, які віддали своє життя під час великої вітчизняної війни. Війна – це те ту яке так так інакше коснулось практично кожного в севському союзі. Я как би теж, скажем так. Ребенок Советского Союза, оба деда у меня воевали. Вот, и детям своим, и своим воспитанникам. Я передаю то, что как бы, нужно это помнить, дабы это не повторилось еще раз. Праздник был, был великий, есть великий и будет великим. И наша основная задача нашего поколения, которому сейчас 40-60 лет, оставить своим потомкам. Знания величия этого праздника. Ну а событие, по которому мы сегодня здесь, это открытие чемпионата официального чемпионата области по борьбе самбо. И комитет организационный этого чемпионата, федерация областная, приняли решение посетить сегодня в городе Славянске, которому оказали честь провести этот чемпионат сегодня возложить э, цветы у памятника, монумента неизвестному солдату. Сегодня же праздник у нас, потому мы чемпионат проводим, посвященный Дню Победы, потому в данный момент мы не могли э, как бы, такое мероприятие игнорировать. Это было бы неправильно, нечестно. Поэтому в данный момент вся федерация Донецкой области по самому является здесь на возложении памятнику победы. Пользуясь случаем, я поздравляю всех жителей города Славянска с таким прекрасным праздником, как праздник победы, великой победы. Всем хочу пожелать здоровья, счастья, благополучия. Самое главное, вашим, вашим домам мира, добра, счастья и мир вашему дому. Віддавши шану великим героям, організатори вирушили до учасників змагань. Відкриття турніру проходило на базі хіміко-механічного технікуму. Гімн України інструктаж з техніки безпеки. І ось вони перші поєдинки обласного статусного турніру. Насамділі е это... Большое событие для города Славянска. Организовали мы его совместно с Федерацией Донецкой области. Инициатором была федерация города Славянска по борьбе с самбо. Что я хочу сказать вкратце. Чемпионат является отборочным для чемпионата Украины, где действительно будут представлять сильнейшие борцы в этом возрасте нашу область мы, конечно, гордимся тем, что мы смогли принять на своей земле и организовать этот чемпионат, что нам была оказана честь в третий раз проводить областной чемпионат. Я надеюсь, в дальнейшем будущем это станет традицией проводить чемпионат Донецкой области на славянской земле. Уровень данного чемпионата достаточно высок, тому подтверждение и присутствие почетных гостей, это и президент Федерации самбо Донецкой области, и главный судья данных соревнований, они все являются заслуженными работниками физической культуры и спорта, чемпионами, мастерами спорта, спорта по борьбе самбо. Ну, естественно, приятно осознавать, эта поддержка славян, городской федерации самбо в лице Савченко Сергея Николаевича, которые очень много делают для развития данного вида спорта у нас в городе. И я думаю, общими усилиями пройдет не так много времени, когда мы уже увидим результаты данных трудов, и имена наших мальчишек и девчонок громко зазвучат спортивными победами на всеукраинских и международных соревнованиях. Чемпионат проводится по 2001, 2002 и 2003 году рождения. Это те, которые будут участвовать в чемпионате Украины. Это официальный старт Приехала команда с Димитрова, команда, команда приехала с Краматорска, с Красного Лимана uh, Приехала команда с Лаенск, Николаевка, Святогорск. Батьки каждого из 30 спортсменов приехали разом с детьми Каждый хваливался и поддерживал юных самбистов душ. Ну, сегодняшнее соревнование приурочено к Дню Победы, поэтому мы хотим победы там как получится. За такой поддержкой участники змагань были налаштовані исключительно на перемогу, адже это шанс попасть на чемпионат Украины с самбо. Собрались люди, ну, чтобы показать на, ну, то, на что они способны, и ну, посоревноваться как бы, между собой и показать себя на максимум. Аш тобі Я перший раз на самбу поїхала. Мені понравилось. Я буду займатися далі. І зідо і самбо наприкінці змагань усі спортсмени отримали почесні медалі та грамоти від Славянської федерації самбо і невеликі подарунки від місцевих спонсорів та меценатів.